Я вас приветствую, мои дорогие зрители. Да, сейчас у нас в эфире 16-й выпуск ремонта. И судя по названию, вы уже поняли, о чем здесь пойдет речь и что мы будем ремонтировать. Давайте для начала посмотрим, какая сегодня погода. Да. Вот так вот Амешка снова переживает дожди, ветра. Стоит, ждет, когда я начну уже что-то делать. И тем не менее, давайте изобретем машину времени и перенесемся в тот день, когда было светло, тепло и в меру солнечно. Погнали! Так вот, что я хочу сказать из предисловия. Это то, что каждого омеговода, я просто более чем уверен, достает вот этот вот звук, когда он пытается сесть в машину. По крайней мере, если он этим еще не занимался. И слышит вот это. Так вот у нас сейчас срабатывает втулка ограничителя двери. Да, она вся щелкает, что весь двор слышит, что я куда-то еду. Вот, ну, мне это самому уже надоело, это действует на нервы. Я всех понимаю, кто говорит, блин, достал этот звук уже. Вот, ну, это понятное дело, втулка за столько лет износилась, ее нужно поменять. И мы сегодня будем этим заниматься, устранять вот этот вот звук, добиваясь тихого открытия и фиксации двери. Давайте еще раз послушаем. Ну что, друзья, теперь давайте быстро посмотрим на детали данного выпуска, а именно вот это у нас втулочки ограничения дверей, каталожные номера вы сейчас видите на экране, и там же ценники, а также вот такие вот болты. Болты я все-таки рекомендую менять, если вы этого еще ни разу не делали, потому что они имеют выработку наверняка, ваши старые, и когда вы поставите новую втулочку, вот такую вот, то она быстро прикажет жить, поэтому лучше не экономьте, а это все стоит недорого, вы опять же и видите и каталожные номера, и также видите ценники, и понимаете, что это все не так и дорого, чтобы экономить. Вот, и хочу сказать то, что вот эти вот втулки ставятся только на передние двери, поэтому если у вас захворала и левая дверь, и, соответственно, правая, то меняйте две втулки и заказываете тоже две. Почему я заказал 4? Потому что я взял про запас. Я буду делать это впервые, поэтому, ну, мало ли что пойдет не так, чтобы потом не заказывать, не ждать, чтобы сразу, если что, там запасную взял и поставил. Вот, поэтому у меня вот 2 болта, 4 втулки в данном моем случае. И также из инструмента, что необходимо, во-первых, это у нас трещоточка с карданчиком и головкой на 10. Да, ею мы будем откручивать старый болт, а вот этим вот гаечным ключом на 10 будем придерживать нижнюю гайку, которая держит болт, соответственно, в двери, и вытаскивать будем втулку. Ну что, давайте приступать. Ух, как она щелкает. Так, дверь желательно потом чем-то поддерживать, потому что она будет пытаться закрыться, так как это у нас и есть ограничитель дверей, который придерживает. Значит, вот ставим у нас ключик на 10 снизу, под гаечку там, и нашим воротком сейчас будем выкручивать болт. Все, вот он пошел. Даже давайте пробуем вот такой вариант. О, даже вот так вот получше идет. То есть, напоминаю, у нас карданчик с трещоткой, головка на 10 и ключик на 10. Все, этого достаточно. Выкручиваем гайку в данном случае. Чуть полегче идет. Так, ну вот сейчас попробуем. Ну, можно рукой докрутить гайку. Так, главное не потерять. Так, вот у нас тут гаечка. Все, и болт можно вытаскивать вверх. Да, есть выработочка. Не сильная, но есть. Вот она. Прям такие задиры на нем. Так что мы не зря купили новый. Достаем у нас ограничитель. Вот у нас втулка старая. Ну, кстати, берем салфетку. Да, тут смазки много, поэтому, в принципе, так, просто уберем грязь. Здесь уберем грязь. Вот ограничитель дверей, кстати, ребята. Вот такой вот он. Можем сажать новую втулочку. И болт, который новый, берем и закручиваем его. Так, попробуем тогда гайкой его закрутить.
Теперь давайте послушаем. О! Слушайте, кайф. Она вообще теперь не издает звуков. Ну-ка. Закрываем. Открываем. Слушайте, реально классно. Блин. Все, ребята, все, устранили эту мелочь, блин. Сейчас пойдем теперь к правой двери. Проделать все то же самое. Уже, так сказать, немножко руки уже научены опытом. И да, ребята, здесь все то же самое. Берем ключ на 10, кладем на болт. И удобнее мне лично откручивать гайку снизу. Оно как-то так лучше идет почему-то, не знаю. Но пусть будет как будет. Как видим, здесь что-то в петле явно варилось, потому что следы сварки присутствуют. Вот. Но мне кажется, либо это... Если была это авария, то вот эти петли бы тоже варились, но они заводские. Мне кажется, просто что-то случилось с ограничителем. Может, как раз втулку давно не меняли. Так, что насчет руки еще не крутится. Так, все, гайку скрутили. Вытаскиваем старый болт. Он может не идти сразу хорошо, поэтому его можно иногда и подтолкнуть. Ну да, немножко, видимо, скошен этот держатель. Тоже имеет незначительную, но все-таки выработку. Мы опять же посмотрим все это дело позже. А сейчас мы вытаскиваем старую втулку. Тоже вся изношенная. Да, такая прям уже вся задернутая. Берем салфеточку. Дверь сейчас будет паразитно всегда закрываться. Лучше для процедуры вот здесь что-то подставить, если вы, чтобы вам не мешала дверь в процессе работы. Вот, вытираем всю грязь. Вот тут все загрязнено просто. Да, более-менее. До фанатизма можно не чистить, но хотя бы так очистите, чтобы видимой грязи не было, которая прям кругом. Значит, берем, вставляем новую втулку. Вот показываю, как она вставляется. Берете просто и вот так вот наживляете. Все, втулка стоит. Теперь болт. Подгоняем наш доводчик, который в положении у нас остался в каком-то вот таком. Вот так. Вот он у нас. И попробуем сейчас как-нибудь болт запихнуть. Вот так вот он остался у нас. Как-нибудь немножко... Ну, хотя, с другой стороны, можно закручивать гайку, и она его сама туда загонит. Вот, сейчас главное наживить ее. Все, болт уже никуда не денется. Наживляем гаечку. Ставим ключ сверху на 10. Включаем здесь, по-моему, сейчас вспомню, в какую же сторону. А, да, все правильно. Закручивание вот так. И крутим трещоткой. Все. Закрутили. Давайте послушаем. Все. Все, дверь у нас стала беззвучной. Ну что, человек под ником Аня Долгань, больше не напишешь комментарии? Все. Обеззвучили дверь. Теперь она у нас... Кстати говоря, она даже мягче как-то, да, становится в такое положение. Вот эти вот промежуточные. По-моему, у него всего два положения. Это вот типа вот такое. И это типа вот такое. Все. Блин, слушайте, ну, я рад. Кстати, да, я еще сегодня купил клипсы. Вот такие, тоже каталожный номер покажу вам. Они как раз таки вот необходимы для того, чтобы всякие панели вот здесь прикручивать. Вот тут, вот этот. Каталожный номер, опять же, видите сейчас на экране. Вот. Если кому нужно, например, у кого там отваливается, клипсы потерялись и не знают, как заказать, вот такие вот. И теперь давайте посмотрим на старый болт фиксатора. Я уже говорил, что он имеет выработку, действительно оно есть. На рабочей поверхности мы можем наблюдать некие такие риски. И все это может сказаться, поэтому меняйте тоже и болты в том числе. Не надо экономить, потому что, ну, он стоит тоже там 100 рублей. И вот эта вот экономия, вот эти вот, знаете, вот эти вот маромойства там, вот это я не куплю, здесь я на колхозе, ну, вот оно и превращает потом машину в то, что вот вы начинаете ее ненавидеть. Потом, блин, тут колхоз, там колхоз. И перед нами сейчас старые и новые детали. Как вы уже поняли, я это снимаю не просто так, а на самом деле хочу выяснить, что же изнашивается во втулках, почему они начинают стучать. И кажется, я уже понял. Вот я вам специально сейчас их показываю вот таким вот образом, чтобы вы их видели по высоте. И посмотрите, что у новой втулки, которая справа, соответственно, у нее верх больше. Толще, я бы даже сказал.
А у старой втулки, которая левее, у нее верх как будто бы спилен, да? Так в этом-то и есть прикол, то что когда она новая стоит в нашей вот этой железке, где у нас стоит ограничитель двери, то она как бы опирается и, по сути, амортизирует сама себя. А здесь вот этот верх уже изношен, и она начинает вот так вот гулять там. Чик-чик-чик, в момент фиксации фиксатором двери, она уже начинает выпрыгивать, и вот раздается вот этот вот стук. И теперь небольшой постскриптум. Дело в том, что когда я собирал это все дело, я забыл сделать одну вещь, а именно использовать смазку. Да, втулку желательно промазывать как по верху, так и по части, где болт к ней прилегает, и то есть, чтобы все это дело не стиралось. Неплохо было бы, ну вот, что-то типа такого использовать. Я планирую вот Little 24, то есть это солидол, но более совершенный, насколько я знаю. Там используется более такая какая-то синтетика, и он получше, как бы вообще, в принципе, более долговечный. И я по опыту знаю, да, все, что я смазывал литолом, до сих пор имеет какую-то вязкость, то есть оно не высыхает. Поэтому, да, вот в такую погоду, ребята, я понесу наказание за то, что забыл сделать. Посмотрите. Сейчас я буду как раз заниматься исправлением своего косяка. Но нефиг косячить, нефиг забывать, потому что такие вещи делать, потому что втулка иначе изнашивается. И кто-то меня реально сейчас назвал там безумец, я помню, вот за то, что я грозу заснял, за то, что я там в холод работаю. Но, ребята, не будь я таким, вам было бы скучно, наверное, меня смотреть. Поэтому пойдемте прямо сейчас доставать инструменты и проделывать работу по исправлению косяка, а именно нанесение вот этой смазки. И да, ребята, снова с нами в эфире ключ на 10. Поддеваем ей вот так вот болт. И, соответственно, головка, карданчик и трещотка. Все это дело тоже на 10. Да, кстати, еще неплохо было бы, наверняка многие подметят, подложить сюда какой-нибудь малярный скотч или что-нибудь. В принципе, отбоев почему никаких нет, потому что здесь очень много такой смазки осталось, и она защищает кузов. Так что не переживайте, ребята. Все под контролем. И на самом деле я вот этот косяк понял благодаря видео. Я вчера пересматривал, но что-то я хотел уже сделать. Забыл смазку нанести. Ну, сейчас мы это дело исправим. Кстати, сейчас огромная парусность. Очень сильный ветер. Мне приходится вот так вот дверь держать. Так, берем болт. Берем смазку Litol. И промазываем его вот так вот, чтобы он весь был такой в смазке в этой. Втулку тоже важно промазать. Так как именно она у нас трется, я хочу напомнить, да, вот этой вот верхней частью, а вот эту часть, и поэтому, если она будет не промазана, ну, она выйдет из строя раньше времени. А нам оно надо? Я думаю, что нет. Берем литольчик и вот так вот тоже, не щадя, наносим. И также не помешает на саму вот эту вот вещь нанести. Это, опять же, ее защитит от коррозии в том числе. Потому что, когда деталь смазана, она ржавеет гораздо меньше. Потому что я вижу, тут какие-то уже следы коррозии пытаются появиться. Я не знаю, это что ли из стали она сделана. И вот эту желательно тоже все промазать. Промазанную втулку вставляем обратно. Пожалуйста, все вставили. Все, теперь фиксатор надо подогнать под размер. После этого берем наш пролитоленный болт и наживляем его туда. Кстати, он зашел сейчас вообще без всяких подстукиваний, видите? Пока крутим, посмотрите, какая погода. Вон, видите, что творится вокруг. Но мы преданные люди своим машинам. Они нас возят, и мы их должны возить в любых условиях. Начинаются тоже в интернете споры. Вот Litol, что лучше солидол. Я не знаю, вот я лично из опыта, сколько литолом чего смазываю. Слушайте, ну никогда ничего не пересыхает, не это самое. Реально устойчивая очень смазка, поэтому если кому надо какая-то информация от меня, то в принципе я могу Litol рекомендовать к таким делам, потому что действительно я проверил. На морозе везде эта смазка нормально работает. Ну-ка. Ох, класс, оно теперь еще и смазано. Ну да, слушайте, еще мягче стало даже фиксироваться. Давайте еще раз это послушаем. А точнее мы ничего не услышим, потому что у нас теперь нормально работает втулка, теперь она вся промазана. Все, мы ее обслужили полностью. К правой теперь. А здесь, видите, гаечный ключ, он почти не прокручивается, потому что немножечко перекошено чуть-чуть доводчик. Это не критично, но болт все равно не очень хорошо из него выскакивает. Так, ну и тут надо немножко погонять дверь вот так вот. Найти какое-то такое положение, при котором он выскочит. Ну да, здесь потяжелее она идет. О!
Надо будет вот так вот. Во. А то я вчера думал, почему у меня болт так тяжело заходит. Сейчас наверняка кто-то в интернете по-своему эту фразу понял. Ну ладно. Не будем об этом. Так, ну, как говорится, в интернете кого у меня только нет, потому что бывают люди так слова воспринимают некоторые, но я просто потом всю неделю угораю над этим. Есть у меня юмористы такие. Втулочка, иди сюда. Вот уже успел запачкаться чуть-чуть. Да, надо, смотрите, она стираться уже начала. Чуть-чуть, конечно, но это как бы уже сигнал того, что я пару раз открыл, и уже стирание пошло. Надо, конечно, пролитолить ее как следует. Вот. Все-таки металл об металл, ну, пластик об металл, как бы не очень. Сама по себе идея хорошая. Вот, даже побольше его так сюда литого зафигачить у нас. И сажаем сюда. Все, отлично. Подгоняем наш, я вчера сказал доводчик, на самом деле ограничитель, правильно говорить. Так, ну-ка. О! И без всякого подстукивания он вдавился. Болт. А теперь традиционное дело. Закручивание. Ну вот такой вот у нас был 16-й ремонтный выпуск. Он был коротким, но я надеюсь веселым, поучительным, познавательным. И заслуживающим того, чтобы вот эту вот штуку там нажали внизу, где-то она там находится. Вот, все-таки это помогает каналу двигаться дальше. А следующим у нас по этапу будет замена прокладок поддона двигателя, которые текут. Это тоже у нас будет подробное видео. Я сейчас тоже теоретическую базу по этой теме готовлю, там как что откручивается, с каким моментом закручивается и так далее, чтобы все это проделать качественно и красиво, просто это было. Вот, ну и также надеюсь на ваши интересные комментарии. Также планирую, конечно, когда снимутся уже большинство ограничений, какую-нибудь небольшую сходку устроить, хотя бы там, пусть несколько омег соберутся, но это будет весело, мы хотя бы там поотжигаем. То есть Омега Лайф, ребята, это же не ремонты только, то есть кто-то уже думает, что я только ремонты снимаю. Да нет, если Омега приезжает какая-то веселая на тест-драйв, я снимаю ее тест-драйв. Вот, но пока у нас чередой идут ремонты, потому что я сейчас хочу реально устранить все мелочи. Вот одну уже устранил, которая бесит уже просто, точнее бесила. Теперь она вон, пожалуйста. Все, мы теперь тихо открываемся, закрываемся, и никто во дворе не слышит, куда я иду. А то уже некоторые прикалываются: ой, это ты снова поехал. Я говорю, ну да, все, теперь не будут слышать. Ай-яй-яй-яй-яй. Потому что сейчас она у меня стала тихо работать благодаря новому выхлопу. Тихо двери стали открываться. Короче, реально, ну, меня теперь почти не слышно. Я буду инкогнито уезжать, приезжать, никто не заметит. Да, ребята, и на этих нотах наш выпуск подходит к концу. Раздувается ветер, и мы устранили еще одну проблему. Пусть это будет мелочь, но на самом деле самые вот эти мелкие проблемы по машинам обычно слышат при их устранении вот такие фразы: потом, завтра, надо как-нибудь, я подумаю, ну и всякое такое. И, как правило, такие проблемы остаются с владельцем до продажи автомобиля. То есть навечно, ну практически, да? Вот. А ведь устранение мелкой проблемы по автомобилю придает силы устранять что-то более глобальное. Вот у меня сейчас большое желание поехать и поменять, например, прокладки поддона двигателя. Да. И вот после этого ремонта как-то вот поверил в себя и захотелось поехать это уже сделать. Надо будет дождаться только времени. И мы обязательно сгоняем. Тем более я уже купил все необходимое, включая даже масло. Да, вангую вопрос: Миша, масло какое купил? Масло. Пойдемте покажу. На этот раз мы будем заливать. Ух ты, смотрите, какой ветер. Вот такое вот. Вау. Вашу ж дивизию. Да, ребята, вот такое вот безумие тут творится. И тем не менее, вот такое масло я буду лить. Wolf 5W50. Синтетическое. Да, я решил на 50-ку почему перейти? Потому что я люблю крутить мотор. И вторая цифра вязкости, она, как правило, обозначает устойчивость пленки при повышенных нагрузках. Поскольку я любитель такое вытворять, то, соответственно, я
планирую как раз таки и заливать более такое масло, которое лучше держится. А, например, 5В40 все-таки лучше для тех, кто ездит, например, там, ну, в среднем 3-4 тысячи оборотов. Я езжу больше. Поэтому лучше 50-ка, на самом деле, она будет просто лучше. Ну, чуть-чуть хотя бы. Вот. К 40-ку у меня тоже претензий никаких нет. То есть к эльфу 5В40. Но я решил вот этот Вольф попробовать, как он пойдет. И обязательно, опять же, вам все расскажу. Вот. Как видите, да, устранение вот этой мелочи вдохновило меня на что-то более глобальное. И так до кузова дойдем рано или поздно. Вот. Ну все, ребята, на этих нотах я хочу закончить наш выпуск. И сказать вам то, что Омега, блин, это прикольно. Это вдохновение такое, знаете. И вот говорят, когда ты что новую машину купишь? Да в том-то и дело, что когда-то я ее куплю, просто вопрос, будет ли она меня вдохновлять для вас что-то снимать и делать. Потому что, ну что там, по сути, купишь новую машину и будешь кататься к дилеру. Что там интересного? Ничего. Это доказывают мои друзья, которые вот пересели уже кто на современные. Когда они купили новые тачки, я заметил, что мы с ними о машинах вообще перестали общаться. То есть уже другие темы. Потому что, ну, там нечего рассказывать, на самом деле. Скучно. Скучно. Вот. Она просто ездит. И все. Ну, я уже не буду говорить там про комфорт, про то, что все-таки Омега, она очень многим даст фору. Это уж ладно. Это всем понятно и так, я думаю. Но сам факт, людям, по мне, как скучновато становится. Они даже сами начинают рассказывать про новые машины как-то без изюминки, без драйва. Что да, я там, блин, гоняю, да, там. Да не, типа ездит и ездит, да, и, ты знаешь, так, не особо парится. Вот. Поэтому будем поддерживать Омежку, чтобы она нас именно веселила. Машина очень веселая, кто бы что ни говорил. Вот, все, ребята, побегу я. У нас, как видите, вот здесь прям раздувается такой турбонаддув ветряной. Вот, чтобы меня сейчас не сдуло. Ну а вы ждите следующих видео. И я думаю, одним из следующих выпусков будет как раз таки замена поддонов двигателя. Я постараюсь показать вам ее максимально подробно. А сейчас, кстати говоря, специально для вас, так сказать, на пассажок, я подготовил кадры вечерней поездки. Это просто мечтательные кадры, без каких-то комментариев, под музыку. Вы просто можете смотреть их и о чем-то думать. Это, в принципе, очень круто для тех, кто мечтает об Омеге. Сейчас он словно прокатится за ее рулем. Ну а я отчаливаю. Всем пока, всем счастливо. Встретимся в новых выпусках. Пока. I put you through, I can't say that it comes as a surprise. You stood by me each time I needed you. You gave me so much more than I deserve. And I'm not here to try and change your mind. But before I go, can we look past the hurt to the way that we were? Just let me hold you close tonight and make believe we'll be together. Just let me hold you close tonight. One last moment I can hold on to forever, forever. I won't insult you with apology.